короче, на караташе, как говорится, 3-метровая газелька. Наша газель сломалась, у нас вчера отказали тормоза. Вот чуть человека не сбили, хорошо, увернулись, грубо говоря. Пешеходник дорогу переходил, машину тормознул, тормозить, а тормозов-то и нету нихуя. Ну, вроде разъехались там и загнал сразу в сервис. Вчера ездили на товарища, тоже машину другого водителя взяли. Сегодня он сам работает. Дали машину другого. Приехали в район. С утра возим районы, потому что у нас интервалы. Потом будем возить в город. Нашел 4К съемку в телефоне. Потом скажется, как лучше. Ребят, всем доброе утро. Всем привет. Пришли забирать машину в сервис, а она у нас не заводится. Снимаем аккумулятор, чтобы подзарядить, завести. Ребят, всем привет еще разок. Я уже запнулся, какой сегодня день. Забрали мы с ремонта свою машину. Там я говорил маленько, что у нас отказали тормоза. Но я вам скажу, их и сейчас пока особо нет. Вроде тот, кто делал, Андрей, сказал, что прокачал, все нормально. Но износ был барабанов. Износ барабанов, говорит, желательно было бы заменить их. Почему, говорит, тебе их не поменяли? Это экономит, наверное, средства фирма. Хотя уже положено. Сейчас, говорит, смотри аккуратней. Если, говорит, у тебя они не притрутся, накладки к барабанам, потому что там выработка, то, говорит, будет херово. Тебе один хрен придется заехать и поменять барабаны. Я говорю, все, окей, понял тебя, Андрюх. Но тормоза со второго качка более-менее появляются. Покатаемся, посмотрим, что как будет. Да, блядь. К таким тормозам, блядь, еще привыкнуть надо будет. Хуевое дело, хуевое. Поменяли нам, получается, накладки и тормозные цилиндры. Все, больше нам ничего и не делали, блядь. Ой, короче, хуй знает. Нас, как, конечно, они прокачаются у меня сзади. Будем надеяться, будем чаще тормозить, чтобы, как говорится, стерлись накладки. Поворотники у меня еще что-то, блядь, заедают, отказали, блядь. Вот это тоже, блядь, интересный вопрос. Включаю, блядь, помигал, блядь, и отключился. Что, блядь? Ты что, ебанутый, блядь? Стоишь на светофоре, включаешь, что-то поворачиваешь налево или направо, показываешь, он раз и отказал, и не мигает. Заебись. Электрику не согласовали, говорят, давай катайся, работать надо. Короче, не знаю, когда мне до конца, как я хочу починить автомобиль, это я даже не знаю. Возможно, когда-нибудь починить. Ладно, едем на работу. Сегодня мы работаем не опять, как говорится, снова вдвоем, работы мало. Нахуй я знаю, брать, уже и спина нам отваливается. Попробуем сегодня отработать вдвоем как-нибудь. Тут, как говорят, либо ты работаешь, либо пиздуй на выходной. Выйдет другой водитель. А какой выходной? Я только с выходного вышел. 2 дня отработал, опять на выходной. Думаю, да вы что, блядь? Ёбана, бро. Тормозов нет нихуя. Пиздец, блядь, это печально. Ладно, не буду отвлекаться, едем на базу загружаться. Так, ну рабочий день закончен. Едем
на мойку, завтра осмотр машин. Вчера мыли коротыш наш, который вчера работал. Вечером тумил. Сегодня вот свою сервис забрал, отработали. Нужно тоже помыть. Едем на ту же мойку, она мне понравилась. Хорошая пена, быстро отмывается. И сегодня Сайбасай, это большой холодильник, 147 килограмм, нам помог. Другой водитель приехал к нам на помощь, потому что мы бы вообще ни хрена бы не справились. Так как вдвоем очень тяжело это все тащить на 14 этаж. В лифт со второго раза в лифт залез. Еще вроде нормально. Немного у нас тут, как всегда, пробочка. Люди скажут, бля, что задолбаев там снимает, едет. Это кольцо, выезд на кольцо, две основных таких загруженных улицы у нас в городе. И поэтому здесь вот такая вот ерунда происходит. Девчонки ходят, гуляют. Едем на автомойку, потом покажу чистый автомобиль. Ну вот мы на мойке запенили, сейчас будем смывать. Автомобиль у нас чистейший. Здесь закрытый, мы закрытый не лезем, потому что у нас машина длинная. Все, выдвигаемся в сторону дома. Ребят, что одна проблема, поворотники начали мозги ебать, канифолить. И стекло у меня постоянно такое запотевшее, не знаю почему. Успеем. Оп. Едем на базу, машину помыли, немного подмерз. Я не знаю, как все умудряются, если вот только в натуре, как у нас есть там один, блядь, Марат, который на 200 рублей помыл, блядь, а она вся нахуй в разводах, блядь. Вот коротыша я вчера на 200 рублей уложился, блядь. Но я особо, блядь, как не старался, блядь, она идеальная, чистая, блядь. Даже раму я у нее успел помыть. А на своей, блядь, я в 350, блядь, только укладываюсь, нахуй. Я хуй знает, как это вообще так вот, блядь, происходит. Ходит по дорогам, похуй, блядь. Не знаю, как так получается, то, что я на своем автомобиле не могу ложиться в 200 рублей. Но я вот помыл на 250. У меня кончилась вода и пена. Уже осталась, грубо говоря, рама. Кузов помыл я, кабину помыл, осталась рама с колесами. Что, пришлось пихать. А пока, блядь, аппарат еще загрузил, 100 рублей засунул. Холодно. Это все замерзло. И на 100 рублей, получается, только раму с колесами отхуярил. Блядь, пиздец. Вчера то ли теплее было, то ли что. Коротыша я мыл. Но она, в принципе, коротыш, что умещается, где ветер не продувает, закрыто там на мойке. Блять, кочки. Ну, не знаю. Я вот на своей не могу уложиться. Свет у нас, одна лампочка перегорела, вообще ничего не видать. На своей не могу уложиться. Вот я в 200 рублей, даже в 250, да и в 300. Вот 350 уже как третий раз я мою. 350 рублей ходит у меня на мытье моего автомобиля. Я не знаю, как там, кто укладывается они. Ну, коротыш, да, коротыш возможно уложиться на коротыше в 300 рублей. По-быстрому так помыл его. Ну ладно. Я все это к чему? Денег мне не жалко на это. Ну просто, бля, ну выделяйте вы тогда 300 рублей хотя бы. Чего вот выделить? Тоже 200 рублей на мой. Ой, ну это уже, наверное, попробуем добиться, конечно. Не знаю, как получится. Такая история. Все, едем на базу. Хороший Леха пиздец. Завтра у нас выходной, будем отдыхать. Так что всем пока-пока.
ставим лайки, не забываем, подписываемся, колокольчик дзин-дзин-дзин ставим. Подождите. Вот, смотрите, город Маник, засниму с высоты вам красоту. Телевышка вон там. Ладно, всем пока-пока.